Уважаемый господин, я нашел формулу для этого вируса, это корона-19, как называемая или так называемая формула лекарства я нашел. Если кто хочет это против его лекарства сделает, я готов, формулу дает. Я формулу для этой болезни я нашел. Вот. Это формула для человечества. Самое главное, Соединенные Штаты Америки и другие государства, и Россия и так далее, ученых придет, я доказываю, это проблема, которая в всем мире захватил это вирус, корона-19, у меня эта формула есть лечить болезни. Спасибо большое. В связи с тем, что сейчас происходит, что можете пожелать? Вот трудное положение, люди волнуются, но все-таки какой-то... Извините, пожалуйста, уважаемый господин Евгений, третий вопрос вы начинаете. Я плохо не понимаю, о чем говорите. Вот что можете пожелать людям? Они волнуются сейчас, что очень трудно в мире, столько происходит. Боятся, но что вы можете пожелать, чтобы они успокоились и чтобы все будет хорошо? Самое главное, спасибо за этот вопрос, это духовно я отвечаю. Это, я пример даю, это есть часы. Это есть очки. Я хочу очень медленно. Это калькулятор. Любой можно. Пока он работает, не нужно отремонтировать. Пока внутренне него хорошо. Надо человек свои внутренние сделать хорошо. Внутренне. Есть внутреннее, есть внешнее. Внешнее может быть из вода, мел свои почистят, потому что это корона-19, корона его не будет заболевания. А внутренне мы болеем, наше человечество сейчас опасно, внутренне мы заболеем. Поэтому Бог нас наказал. Это все человечество, это наша земля, наше море, наша мать. Это для него мы плохо сделали. Это очки. Это очень дорого или это дорого? Это дорого очень. Это может быть, это, если золото будет, может быть $1000. Например, это золото нету. Если золото будет, все это кристалл, это $1000. Более $10 очки больше не существует. Может быть $5 есть, $2 есть. Самое главное, это у него цена не может по математике, по это калькулятор не может ее читать. Это калькулятор не может читать цена, это глаза сколько. Если он не работает хорошо, начальник сделает такое. Это чужой, дешевный смотрит чужой и дешевный на его начальник. Начальник, потому что это помогает. Если это не будет, ты будешь слепоем. Потому что говорит, это наши глаза, это наши родственники, это наш двоюродный брат, надо на это должность, он работает, неважно он кто, потому что это наша партия, наши друзья, поэтому это важно, это нельзя, это чужой. Это если не будет, ты станешь, вот, как может быть, слово не понимаю, как он, короче, дорога не найдет, короче. Если это не найдет, не может читать. Поэтому я народу хочу сказать, вы друг друга берегите, потому что Аллах, Бог на нас зелили, друг друга обманываем, друг друга делаем плохо. Самое главное, все народы, особенно славянские народы, особенно Чернигов, который так меня как родной, потому что 2 раза я был, меня очень 2 недели один раз был, 1 неделю один раз был.
Это человек, который меня пригласил, представитель общественного знания, который я люди график делают бесплатно, за свои лекции не получают гонорары, как называется гонорары? Гонорары не получил, я его отправил в Чернобыльский, это дети, которые, да, люди, которые сделали, не слушали, я его помогал, я для их, это школа номер у меня есть, я для вашей бумаги тоже отправлял, помогал. Поэтому народу скажу, надо беречь друга. Береги, это сейчас опасно в мире. В мире сейчас 67% людей, может быть, погиб, потому что все сейчас 67% людей сейчас тюрьма. Где? Домашняя тюрьма. Мы домашняя тюрьму. Почему? Это кто это сделал? Это комитет 3 сделал. Почему сделал? Потому что хотят люди давить, это искусственное, это не природное, это вирус. Это корона, это искусственное. Поэтому хотят люди давить, потом за его продают лекарства, становится вверх, люди на люди давятся. Если вы понимаете мое слово, надо написать, потом напишите. Пожалуйста, последний вопрос. Вот последний вопрос. Что пожелаете людям, чтобы они объединились и чтобы поверили в будущее? Если кто верит Аллаха, кто верит в Бога, кто верит в Иисус Христос, кто любит Мессия, все религии для человечества. Все религии не важно, какой точки зрения. Например, бумага есть белый, один человек красный. Ты не надо с ним воевать. Он тоже прав. Почему? Потому что у него очки, стекло красное, это видит красный. Молоко белый, вот другой человек зеленый, потому что он не виноват. У него стекло зеленое. Каждому по-своему видит, у каждого его мнение надо уважать. Это самое моя слово, которое при народу. Понятно? Друг друга уважайте. Хорошо, я понял. Благодарю, встретимся скоро. Вот такой я даю. Вот так приветствую всего вашего народа еще раз. До свидания. До свидания. До свидания. Благодарю. Благодарю.